Доброе утро, девочки. 9:30 мое время. А делать-то нечего. Нет, ну как, девочки. Напротив, хозяйка уже моет персианы эти. Не знаю, девчата, у меня так палец разболелся. И вот эта штуковина не помогает. Вчера так сильно болело, мне выкручивало вот этот сустав, да, что я выпила таблетку Вольтарен. На какое-то время помогла, потом опять. И вот я думаю, девчонки, пришло, наверное, время сиделки нанимать работника. Доходит в мои обязанности, девочки, мыть окна. Ну, как бы еще до понедельника обещают дожди, а потом спрошу сеньору, скажу: извините, я не могу с лестницы на лестницу, попрыгаю, все у меня вот это потянет, ручечки у меня болят, девчонки. Я не притворяюсь, потому что я такой человек, через боль, да, могу все делать. Но когда мне уже приходит, как вам сказать, приходит вот эта граница, да, что уже все, сильно потом буду страдать. У меня вот этот страх такой, да, что я буду ходить и вот это болит, а мне же надо за человеком ухаживать. Ой. Поэтому поговорю с ней. К ней приходит с Албании женщина убирать. Даже Мыночка, что у нее убирала много лет, уехала домой насовсем. И буду просить, пусть приходит, моет. Но, естественно, я должна платить со своих денег, потому что это обязанность моя, девчата. Так что вот так. Я думаю, лучше я там 30-40 евро заплачу, да, чем я потом потрачу 50 евро на мази, на лекарства и так далее. Ой, в общем, предел когда-то приходит. Или может сейчас, что вот это погоды такие, да, каждый день дождь, или ночью, или с утра, или после обеда, каждый день дождь. Или вот это вот такое состояние у меня, да, выкручивающее. Может, оно пройдет. Ну, в общем, где-то с 10 апреля надо уже это все делать. Так, девчонки, что мы с вами делаем? Делаем вот эти сороконожки, лагасики. Вкусом они похожи на наши раки. Я уже говорила, девчата. Неплохо, хорошо. Я люблю такое. Мидии, вот эти чикали называются. Макарошки, и вкусненько. Сейчас сделаю побольше бульончика с этого. Сделаю он вкусный, такой сладенький, да? Вкус приятный. И на вечер, может быть, ему поломаю спагетти и залью этим бульончиком, и он так у меня поест. Так, девочки, ну, оливковое масло и чесночок. Помидорки. Что-то у меня сегодня, девчата, в голове пусто. Хожу, думаю, ну что мне с девочками, о чем мне с ними поговорить. Вообще, что-то голова к концу недели. Скучно жить, девчонки, никакого трэша не происходит. Аж странненько как-то. Вот когда трэш, вот какая-то движуха, хоть и тяжело, но какая-то движуха.
А это прям вообще тишина и спокойствие. Это ж надо. Я уже, конечно, нагоняла девочку. Я сегодня в 7 часов утра встала. Думаю, хоть в субботу, воскресенье на полчаса позже буду вставать. Возьму, пошла ему глаза закапала. Он сказал, через полчаса встану. Полчаса прошло, еле подняла, но все поделала, накормила, таблетки принял и положила. Вот это я сейчас быстро закину, пол промою и все. Стирку одну развесила, сейчас с вами поговорю, вторую закручу. Что я еще сделала? Поподметала везде. И брюки не погладила, потому что последние брюки остались. Я все постирала. У него 3. А каждый день меняли. Так, все, девчонки, чуть-чуть поджарились помидорки. Это уже 3-й кофе сегодня. Наливаем водичку. Или кружечки хватит. Может, еще чуть-чуть. Еще чуть-чуть. Все. Пусть стекает там, Господи. Закипит вода. Кидаем вот эти вот штучки. Девчонки, они вам страшненькие, да? Но есть только хвостик, как и раки. Хвостик это высматривается и нормально. Но они такой приятный вкус придают бульончику. Я не стала ему делать, как делают итальянцы, сухие макароны с этими мидиями, да? Чуть-чуть бульончика. Он жидкий должен. Хотя врач сказал бульоны не давать, чтобы он не поперхнулся, понимаете, из-за этого, что он когда кушает, он закашливается. Так он может закашляться и от макарон. Я не знаю, с каких соображений он сказал, да? Если человек давится, то он давится всем. Хоть крупные макароны, хоть мелкие макароны. Но крупные, конечно, он больше пережевывает, да? А мелкий макарон, он может залететь туда и перекрыть ему дыхание. Не знаю, чуть-чуть. Он все равно бульон не ест, девчонки. Он все выбирает, да, сухое, а бульон в тарелке остается. Короче, это не то, что как у нас, да, налил в тарелку и один бульон, одна вода наваристая такая. Там чуть-чуть добавляешь. Господи. Сейчас вот это сварю, девчонки, помою полы. И где-то в 10:30 пойду поднимать его, а вдруг удастся мне вывести на улицу. Но если, конечно, дождя не будет. Сеньора с 8 часов утра моет. Одну помыла, Персиану на вторую перешла. У нее 3, 4, 5 штук. И, наверное, еще с той стороны. Ой, Господи. Мне уже тошнит от этих персиан, топорель, девчонки. Сколько я их перемыла за этих 20 лет, когда ходила по уборкам. Короче, я не хочу ничего делать вообще. Вообще, вот мы
как-то вот с знакомой, да, которая здесь я общаюсь, как-то мы идем друг за дружкой. То у меня вот такая вот, сейчас у нас усталость у нее и у меня. Тоже говорит, ну что это за усталость такая? Вроде бы такого, знаете, физического ничего не делаем, а вот такая вот усталость на тебя какая-то нагрянула. Это после кофе, девчонки, всегда хочется. А я уже перекусила, девчонки. Бегаю туда-сюда, сварила яйцо с майонезиком, с редисочкой. Одну редисочку, одно яйцо съела, 3 кофе выпила. Короче, отбулькала себе в живот. И довольная, как слон. Ой, давай, сеньора, мой. Перескочи сюда и тут помой. Так, ну, конечно, посолить надо. Я знаю, облом такой, девчонки, такой облом. Надо соли сюда добавить. Такой облом. Так. Все, закипело, девчонки, подсаливаем водичку. Так, и бросаем туда эти выпугасики. Я их бедных вчера, они еще шевелятся. Я узурпаторша, девчонки, такая. Взяла их в морозилку, положила. Не могу я. Потом хожу, у меня так душа болеет. Ой, ну а что сделаешь? Ну что сделаешь? Не люблю я видеть, когда вот это вот живое все, понимаете, его надо. Я помню, как в детстве, да, брат наловит раков. Любитель у меня брат был, больше возле речки жили в деревне, да. И папа поделал ему раколовки и поехал на лодку, пораскидал эти раколовки, рыба, раки. И вот эти раки шевелятся, а мама их в кипяток бросает, они бедные сворачиваются. Я выходила на улицу и плакала. И один раз я увидела, как мама курицу резала, да, сама. Вот сколько смелости, девчонки, сколько силы, я не знаю, как это для семьи, что толкало вот дать, что толкает человеком вот делать. Ну, в деревне все так делали. Поначалу мама приглашала соседка. Потом соседка говорит, ну я же тоже не могу вот это вот все время, учись сама, потому что это надо. Да? И, короче, мама резала курицу возле туалета. За туалетом там у нас такая трава, ну, травка и земля, знаете. А я шла в туалет. А мама уже перерезала курице голову, да? И эта курица еще прыгает. Боже, ужас сидит. И второй раз у меня было, девчонки, я увидела, как папа кролика забивал. Зашла в сарай. Господи, как же это больно, как же это тяжело переносить вот это вот все. Так, вот это все кипит минут 10, девчонки. Наваливается. Минут 10. Петрушечку. Мидии бросаю в самый последний момент, девчонки. Потому что они быстро варятся. Так, а я вчера не взяла петрушку. Ну да ладно. Мне на завтра не надо.
а это пожелтело. Не хочу я, девчата. Я и в стаканчик раньше ставила, и так, и сяк. И поэтому, и по второму, и по другому. Не хочу я заморачиваться. Вот так вот все. В мешочке каждый раз дают тебе пучками эту петрушку. Ой. Не хочу я. Так, что мы ему сделаем? Я думала, я вчера доем эту картошку, что с рисом и грибы добавила. Не смогла, девчонки. Так что мне на понедельник еще осталось там все. Вот так. Я уже думаю, скорее бы обед, чтобы просто упасть в кровать. Просто упасть. Бросаем туда петрушку. И пусть оно там медленно. Так. А вот это мы сейчас с вами помолим делать. Боже, такое все дорогое, девчонки, 6 евро. Когда это было такое, чтобы 6 евро коробочка вот этих стоила? Никогда такого не было. Нечищенные мидии были евро 50, когда я приехала в 2005 году. Да? А потом очищенные 2 евро коробочка была. И потом начала повышаться. Сейчас нечищенные 5 евро, чищенные 6 евро. Итак, живите как хотите. Морем так пахнет, девчонки. Очень морем пахнет. И что мы сейчас делаем? Я их сейчас процежу. Все. Пусть стекает. Сейчас там покипит. Забросим отдельно вермишельку, сварили и до свидания. Так, надо смыть руки. Скорее бы уже конец месяца зарплату получить, что ли, более быстрее настроение поднимется. Сегодня какой? 29-й уже, наверное, девчонки. Я это путаю берега. Когда какое число. Хорошо хоть дни запоминаются. Это просто оно мне не надо. Зачем мне оно? Так, мои хорошие, куда мы поставим? Это мы сюда поставим. Пусть стекает. Видите, сколько воды сбежало. Что-то у меня кофеварка здесь. Это сестра с утра не позвонила. Ну, в смысле, его сестра. И она всегда утренняя перекличка у нас, да? А это что-то устала она тоже уже. Девочки, все устали. Все устали, а это же еще только даже не середина, девчата. Это как бы ближе к середине, да? Его состояние. Все, не буду мыть клубнику. Так, только для него
мне парочку штук. Все, это вот на вечер и на завтра. Слышно, вам воду сильно включат. Так, еще разочек и все. Короче, девчата, нечем поднять настроение. И вы мне вчера подняли настроение, девчонки. Я так насмеялась. Вот вы молодцы. Это переписывались там, мы смеялись над ситуацией по приезду родственников. Что и как будет происходить. Без сиделки не обойдется, девчонки. Сиделка обязательно должна быть. Обязательно. Не хочу говорить. Кто хочет, почитает, как мы там проехались паровозиком. Ну, нехорошо. Правильно, девчонки, правильно, Леночка, Светланка, правильно, Иришка. Правильно, некрасиво говорить об этом. На все услышали. Ой, вот девчонки. Вот вы молодцы. Ой. Ну, чуть-чуть еще пусть покипит. А зачем я еще один нож достала? Спросите телеграш. Без меня никуда, девчонки. Никуда. Ой. А ну сейчас попробуем, какая она, сладенькая или нет. Угу. А сладкая, девчата, ну, какая-то она водянистая. Ну, в смысле, как вам сказать, безвкусная. Чуть-чуть сладость присутствует. Я лежала несколько раз, перечитывала, девчата, ваши комментарии. А ну-ка, стишок забацайте по этому поводу. Кто, кого и куда. И где мое место. Ну, еще одну порежу лимон. И где мое место, девчонки? Без меня ж никак. Я ж его 2 руки, понимаете? Так, сахар я купила, девочки, не забыла. Ну, хочу уже этот, да, использовать, да, и помыть баночку. Потому что тут кусочек у меня пристал, никак я его не могу отдолбить. Вроде бы кто-то клеем ПВА примазал его при этом. Так. Ему лимоном я не поливаю, девчата. Так.
Так и будет с сахарком. То я для гостей, потому что они сразу обнаружат, есть лимон, нет лимона. Короче, вы поняли, да? Так, теперь себе. Ой, а что ж такое? Себе раз, два, крупненькие ему повыбирала. А себе что есть, девчонки? Все для него. Пусть силы набирается, а то скоро они понадобятся ему. Там уже кроме памперсов, девчат, ничего нету. Там одни только памперсы и все. Так, ну все, девчата, эти вот лагасики сварились у меня, да? И бросаем вот эти вот. Бежали они. Это опять. Так. Вот и все, что было. Это мне тоже постирать, надо уже поменять. Все, девочки. И тут я помою, там помою. Включу стиралку, пусть докручивает. Все, мои хорошие. Больше мне нечего вам сказать, нечего вам рассказать, что может потом что-нибудь придет в голову. Вот с утра чуть-чуть, как знаете, заторможенность. Потому что, ну вы знаете, что ночами хождение по мукам у нас туда-сюда, туда-сюда. И ты так одно ухо слышит, а второе не слышит. Один глаз спит, второй открыт. Как-то так. И так каждую ночь. Но я не... Сейчас он ходит, но я не встаю, потому что он спокойно ходит. Понимаете, когда я уже слышу, и тогда я встаю, сторонюсь вот так вот подальше. Так, ничего я сюда не забыла, ничего не забыла. Все хорошо, все нормально, Маша. Все хорошо, все нормально. Да. Сказала же ему сестра, что скоро идти к этому глазному врачу. Он теперь додалбывает каждый вечер, ей звонит и спрашивает. Позавчера он хотел записать. Дай мне ручку и бумажку, я запишу. Она диктует ему. Он не понимает писать уже, девчонки. Вообще не понимает. Калякает что-то. Надо написать в понедельник. Он хрен знает, что пишет. Время, она говорит, 18:30. Не знает, как что писать. Но записал, что-то там нашкрябал. Сложил эту бумажку, взял салфеточку, замотал эту бумажку в салфеточку. В одну, потом вторую и положил в кармашек сюда. Вчера опять звонит, опять она. Говорит, ты же записывал, но он не помнит. Я говорю, вот же у тебя в кармашке, да? Потому что я в пижаму положила ему. Ой, говорит, хорошо, я завтра приду. И мы с тобой запишем снова. Зачем говорить, если ты знаешь, он будет додалбывать тебя потом, и меня, и тебя, 2 человек. Понимаете, вот от одного страдает 2. Потому что рот закрыли и молчите. Наперед ему ничего не говорите. 2,5 года толку в мозги. Отлично. На соль все нормально. Вкусненько. Такая, знаете, как вроде бы со своей рыбки уху сварила. Вкусно.
Помидорок хорошо, не кислая. Еще 3-4 минутки и выключаем, девчонки. И все. На этом. Ладно, и знаете, что сделала, девчонки? У меня же там синие, да, вот эти, что я делала с этим чесноком. И стручковая фасоль осталась, я еще им варила на ужин, они ее ни первый день не тронули, ни второй день не тронули. И придется мне доедать. Так я что сделала? Сыпала все вместе, да? Фасолька и синенькие. И вкусненько, хорошо. Главное же чесночком пахнет. Я уже пару вилочек съела. Если есть чеснок, пахнет вкусно, значит все хорошо. Все нормально. Ладно, мои хорошие, помою я тут, промою полы. Сколько там время? 10. Да, 10, девчонки. Завтра же часы переводят. Завтра мы на час раньше встаем. Так что набираемся сил. Завтра должны подняться. Завтра летнее время. О, лето. Всем пока-пока, девочки. Пока. Спасибо вам за все. Пока, мои хорошие. Пока.